Это реальное кино обо всем, и ответ на вопрос про RAV4 2020 массовый вопрос. Какое вы масло заливаете? Но, друзья, те, кто опытные, они такой вопрос не задают, а те, кого этот вопрос интересует, я хочу поделиться опытом тоже своим. Есть таблица вязкости масла. Я сейчас ее не буду цитировать, эту таблицу. В этой таблице написано, до какой температуры максимальной и минимальной это масло работает эффективно. По вот этим вот, салон предлагает заливать 0В20, что ли, или 0В30. Но у меня залито 5В30. Это то, что рекомендует, в принципе, дилер, масло Toyota. И вот я на нем 4 года езжу, как бы проблем нет, но я считаю, что для региона, в котором я эксплуатирую автомобиль, а там бывает и 35 жары, и бывает и 38 жары, нужно заливать большую вязкость масла. Плевать, что говорит этот дилер, которому надо продать свою бочку, которая у него стоит. Особенно, если машина уже не на гарантии. Во-первых, есть таблица, как его менять. То есть после 7500 пробега масло теряет свои смазывающие свойства. То есть оно засаливается сажей, там, ну, как правильно термин, может быть, я не совсем точно говорю. То есть оно теряет свои свойства смазывающие. Поэтому на пожилых машинах, да можно и на молодых, если есть, позволяет финансы, 7500, до свидания. Вот там, где пробеги стоят, регламент 15, я, конечно, ездил на полике 15, но там, правда, надо было доливать между заменами порядка литра, поэтому оно самообновлялось тем самым, да? Вот. А так, по идее, 7500 масло менять. Менять на какое? Значит, смотреть, какое время года. Зима, лето. Где вы живете, в каком регионе. Какие минимальные и максимальные температуры там бывают. А дальше в этой же самой таблице вязкости смотреть. Вот 5В30, по-моему, работает до 28 градусов. Или до 30 там. Ну вот надо посмотреть таблицу. Если у вас в регионе обычная температура больше, чем 28, да? Нет, по-моему, 0В20 работает. Ну, в общем, я не буду сочинять. Таблица, она в интернете доступна. И вот эти вот символы вязкости, они определяют вот эти границы температурных режимов. Вот и все, что нужно знать, больше ничего. То есть выбираете регион, лето, зима. Зимой не бывает там плюс 28, не бывает плюс 35, зато бывает минус там сколько-то. И смотрите по температурному режиму, сколько вы ближайшие 7500 будете ездить, такое масло и заливаете. Еще раз повторюсь, у меня залита Toyota 5В30, но не реклама сейчас. У меня есть друг, механик, который разбирает движки. Я не знаю, насколько он прав, потому что я сам не механик. Я давно уже не разбираю движки. Хотя когда-то был там автосервис у нас. И он говорит, что машины, в которых залито масло Kicks, они приходят с чистыми двигателями. То есть движок разбираешь, он чистый на Киксе. В жопу иди, я извиняюсь, тещи своей поморгай. Вот какие вот люди все-таки есть наглые, хамло. Я прошу прощения за мой французский. Че ты едешь, моргаешь? Ты думаешь, я тебя не вижу? Тут еще один такой же пилот выезжает, блин, из поворота. И что у этого пилота на уме, неизвестно. Он сейчас как в левый ряд даст, я ему оставляю фору, чтобы он мог перестроиться. До тебя еще 100 километров. Некоторые водители нормальные подъедут просто не вплотную в спину, а ждут, когда ситуация дорожная разрешится, ему уступит. Некоторые едут, он обморгался в фарме, он опукался там в машине. Так ему надо уже, все уже приспичило ему. Не люблю таких. Еще не люблю таких, которые... Вот я круиз поставил 120 и еду. Разрешенно здесь до 130, до 129. Вот он едет, то разгонится, то затормозит, то разгонится, то затормозит. Да что ж ты делаешь? Ты начинаешь его обгонять, он разгоняется. Начинаешь растормаживаться, он растормаживается. Потому что, ну вынь ты шило из задницы, посмотри вокруг. Ну что, ну едь ты с нормальной скоростью. Что ты весь этот поток стремаешь своими действиями? Ну, тоже нажимаю на педаль 160, чтобы от него подальше. Или наоборот, стою, в зависимости от ситуации дорожной. Друзья, все, что я хотел сказать про RAV4, всего, что я менял только передние колодки, задние пока еще ходят. И напомню, 120-я тысяча.
Ничего по подвеске не делалось. В мостах масло менялось, вот все по регламенту. Положено менять тормозуху вот здесь раз в год или раз в 40 тысяч. Я меняю, хотя на полике это же самая тормозная жидкость. Ее меняют либо раз в 3 года, либо раз там в 100 или в 120 тысяч. То есть регламент больше на эту же самую жидкость. Но положено у Toyota менять раньше, я меняю раньше. Но не так много это денег стоит, но если вы не будете менять тормозную жидкость, у вас прекратятся тормоза на больших скоростях. Это будет неожиданностью. То есть вы едете на большой скорости, вы не сможете остановиться. Она будет чуть-чуть тормозить, но неэффективно. То есть эффективность торможения будет недостаточно. И при сложной дорожной ситуации может случиться так, что вы вообще не сможете остановиться. Вот типичный пример. Вот я еду 120. Вот что у тебя сейчас в заднице, армянин? Вот что у тебя в заднице сейчас? Я извиняюсь. Вот что ты поехал? Вот сначала ты мешал обгонять, потом ты нажал на все газульки. А что ты раньше на них не нажимал? Вот что, вот я раздражаю как-то на дороге. То есть я еду, значит, надо мне не давать обогнать. Все, опять он газ бросил, сейчас я опять буду гонять. Вот что у человека в голове? Как говорил Шерлок Холмс, давайте посмотрим на этого человека внимательнее. Может быть, мы увидим, что у него в голове. По-моему, ничего нет. И в Атэч. Ничего здесь нет. Вот. И в Атэч уже ты нарицательно стал. Не буду рассказывать, кто знает, кто знает, а кто не знает, тот не. Вот, он отстал, сейчас хрен знает куда. Че ты разгонялся-то, весь дым своей солярки через трубу выбрасывал? Я не понимаю. Вот человек нормально едет, с стабильной скоростью. Вот, ноги за уши, все нормально у человека. Жизнь удалась. Тоже из каких-то горячих стран. Дымит весь. Ну, откуда там новый двигатель. А этот что, то отстанет, то разгонится. То отстанет, то разгонится. Вот это про тех, кого я не люблю. Я вообще не люблю наглых. Есть люди, которые затупили, но они с уважением относятся к другим водителям. Бывает, может, я где-то затупил. Вот. Но вот которые вот наглые или вот еще нелогичные. То есть зачем он это делает, непонятно. Вот эти, я считаю, они не только неприятность доставляют на дороге, но чисто вот морально, но они еще и создают аварийные ситуации. И я всем желаю, чтобы вы никогда не попадали в такие ситуации, чтобы вам встречались только хорошие водители на пути, а ваши машины никогда не ломались. Всем добра и благополучия. Это были путевые заметки про RAV4 и некоторые особенности дальнобоя, скажем так, езды между городов. Всем мирного неба.